Здравствуйте! Приветствую вас на канале клиники «Совершенная улыбка». Частые головные боли, мигрень – это все может являться симптомами нарушения зубочелюстной системы. Апатия, недосыпание, плохое настроение, нежелание вставать утром – это практически я сейчас перечислила все симптомы депрессии. Это тоже могут быть признаки нарушения, признаки патологии зубочелюстной системы. В сегодняшнем видео на примере своих пациентов я хочу рассказать о взаимосвязи зубочелюстных проблем с общим состоянием организма. Кстати, эти пациенты скептически относились к данному утверждению, но после прохождения лечения изменили свое мнение. При знакомстве с пациентами на первичном приеме часто задаю вопросы пациенту о том, есть ли у него головные боли, хорошо ли он спит, просыпается ли он ночью, болит ли у него шея, болит ли у него позвоночник. И зачастую пациенты очень удивляются, зачем врачу-стоматологу нужна данная информация. На самом деле, на основе ответов на эти вопросы можно уже выстроить тактику лечения именно зубочелюстной системы. На вопрос о храпе чаще всего отвечают вторые половины моих пациентов, которые иногда присутствуют в кабинете во время сбора анамнеза. И бывают такие ситуации, когда именно вторая половина начинает махать головой, соглашаться, что да-да-да, мой супруг очень сильно храпит, и это очень мешает спать всем окружающим. Если человек храпит, в первую очередь это говорит о том, что его мышцы гортани, мышцы языка неправильно напряжены. Что же в свою очередь вызывает неправильное напряжение мышц языка и гортани? Вызывает это, как правило, неправильное положение челюсти, которое чаще всего обусловлено неправильной постановкой зубов. Неправильная высота зубов, отсутствие зубов приводит к тому, что наши мышцы напрягаются неправильно. И все это может вызывать храп, который мучает пациента и его окружающих. И большинство пациентов даже не подозревают, что именно в стоматологическом кабинете можно вылечить храп. Храп я использую как один из индикаторов качества своего лечения, точнее устранение храпа я использую как индикатор качества лечения. И, как правило, когда я привожу в порядок полость рта, все пациенты отмечают то, что они либо перестали храпеть, либо храп значительно изменился и скорее больше похож на посапывание, нежели на вот это вот безумное страшное рычание ночью. Расскажу одну историю из своей практики о том, как на приеме был молодой мужчина, и после моей лекции о комплексном подходе в стоматологии и о том, что головные боли зачастую бывают именно из-за проблем с зубами, рассказал мне о том, что его жена просто страдает головными болями, что он возил ее по разным институтам, по разным профессорам, и нигде этой молодой женщине не смогли помочь. Когда мой пациент привел свою супругу на прием, мы поговорили с ней, осмотрели ее и выяснили, что у нее действительно есть значительное снижение высоты жевательных зубов.
То есть зубы, жевательные зубы были достаточно сильно разрушены, были большие пломбы, которые были нефункциональны, и, соответственно, именно это, как я предположила, вызывало частые головные боли. После того, как мы откорректировали высоту прикуса, пациентке был назначен повторный визит через неделю. И придя на повторный осмотр, пациентка рассказала о том, что за эту неделю, которую пациентка провела после поднятия и коррекции высоты прикуса, голова у нее не болела ни разу. И когда я спросила, могло ли быть это случайно, что голова не болела, она ответила категорически, что нет. Такого не было уже давно, и это не может быть случайностью. Расскажу еще один случай из своей практики. Как-то раз на прием ко мне пришла молодая женщина, у которой наблюдалась тугоухость. Тугоухость – это нарушение слуха. Нарушение слуха у нее было настолько сильным, что она просила меня немножечко всегда приспускать маску для того, чтобы она могла увидеть движение моих губ и по движению моих губ понять, что я сейчас говорю. После обследования зубы, опять-таки, у нее были не очень хорошие. Мы приняли решение поднять высоту жевательных зубов. Здесь нужно сказать о том, что как же связаны уши и зубы. Дело в том, что наши зубы стоят в челюстях, а наша нижняя челюсть, она опирается своими головками о височную кость, и именно головки височно-нижечелюстные, они расположены под средним ухом, под нашими слуховыми проходами. И очень часто, когда у нас есть заболевания зубов, связанные с нарушением положения нижней челюсти, наши головки височно-нижечелюстных суставов начинают очень сильно вдавливаться в височную кость, тем самым приводя к сужению слуховых проходов и к деформации среднего уха. Так вот, что касается этой пациентки. Мы с ней подняли высоту прикуса, и так как это дело достаточно сложное, и первая неделя для таких пациентов проходит очень сложно, они могут испытывать дискомфорт, им неудобно жевать, неудобно говорить. Когда такой пациент приходит на первый осмотр, я, конечно же, всегда задаю вопрос, как же вы пережили эту неделю, было ли вам тяжело и так далее. Так вот, задав подобный вопрос этой пациентке, она ответила мне таким образом. Она сказала, что она готова терпеть все, что угодно, потому что за эту неделю она поняла, что она стала лучше слышать. Расскажу еще один интересный случай из моей практики. Пришел на прием достаточно зрелый мужчина, обеспеченный, который относительно недавно закончил протезирование в сторонней клинике. И после протезирования данного пациента стали беспокоить шея, плечо, и боль отдавала в руку. Мужчина догадывался, что основные проблемы начались именно после завершения протезирования, но предпочел попытаться справиться с болями в шее, в плечах и в руке через массаж, через остеопатию, но ничего не вышло. То есть он обошел множество различных специалистов общей практики и сказал, что, знаете, доктор, мне ничего не помогло. С его слов, кто-то из знакомых порекомендовал ему меня как специалиста в нейромышечной и функциональной стоматологии. Требований у него не было больших, единственное, что он хотел все-таки сохранить ту работу, которая была выполнена до этого в стоматологии сторонней. Мы начали свою работу.
Нам пришлось заменить, по-моему, 2 или 3 коронки на пластмассовые для того, чтобы скорректировать высоту прикуса. Далее мы только пользовались избирательным пришлифовыванием зубов, и через какое-то время постепенно боли, на которые жаловался мужчина, полностью прошли. Есть такой синдром Туретта. Характеризуется этот синдром тем, что человек, обладающий этим синдромом, не может стоять на одном месте, долго на одном месте. То есть, знаете, своего рода такое беспокойство и невозможность держаться в каком-то одном статичном положении. Но синдром, я думаю, что этот гораздо многограннее, нежели он описан в литературе. И вот пришла как-то ко мне пациентка, она жила в соседнем доме, с подобным синдромом. Синдром выражался в том, что когда пациентка сидела в кресле, она не могла удержать в покое свою правую руку. То есть ее правая рука совершала неконтролируемые движения. Она то поднималась наверх, то шла вперед, то вбок. При этом пациентка совершенно психически здоровая, совершенно адекватная, совершенно нормальная женщина, молодая женщина, которая занимается йогой, активная, совершенно нормальная. Но, как говорится, не было бы счастья, да несчастье помогло. У пациентки случилось 3 воспаления нерва в зубах подряд. И пока мы лечили 3 зуба, а лечили мы их постепенно, один за другим, я аккуратно пришлифовывала проблемные зубы, пришлифовывала проблемные контакты и тем самым способствовала нормализации смыкания зубов. И скажу вам, что к тому моменту, как мы вылечили эти 3 зуба и удалили еще 2 зуба мудрости, рука пришла в совершенно спокойнейшее состояние. И зная эту пациентку уже лет 6, я с уверенностью могу сказать, что с рукой в порядке все до сегодняшнего дня. Когда на консультации данной пациентки я попыталась объяснить, что ее проблема с рукой, вот этот синдром Туретта связан именно с патологией зубов, она отнеслась к этой информации очень скептично. И если бы действительно не разболелись эти 3 зуба, я думаю, что она никогда бы, я не могу сказать, обращалась ли она куда-то до этого к другим специалистам с этим синдромом, но уж к стоматологу, я уверена, она бы точно не обратилась с этим синдромом. Все эти примеры, о которых я сейчас вам рассказала, относятся к проблемам функциональной стоматологии. Функциональная стоматология – это тот раздел стоматологии, которым я занимаюсь более 20 лет. И именно комплексный подход, функциональный подход, нейромышечный подход в стоматологии помогает таким пациентам. Тема функциональной стоматологии очень обширная, она мне очень нравится. И я решила, что это будет интересно и вам. Поэтому в следующем видео мы решили рассказать вам про такую грозную тему, как ночное обструктивное апноэ, и как стоматологи при таком страшном состоянии могут помочь пациентам. Хроническое обструктивное ночное апноэ – это очень грозное состояние, которое характеризуется тем, что человеку не хватает кислорода, когда он спит ночью. И именно это приводит к тому, что развиваются очень многие заболевания. И человек может прожить свою жизнь на 10-15 лет меньше. В конце этого видео со своей стороны хочу вам пожелать, если уж вас жизнь приведет в стоматологический кабинет, пусть на вашем пути встретятся
грамотный, хороший, понимающий стоматолог. Здоровья вам, до свидания.